На місцевих виборах Одещини 2015 з'явилась маса нових облич. Та чи побачили мешканці нашого міста серед кандидатів гідних та чого вони від них очікують, дізнаємось вже через мить. хочется, чтобы были какие-то изменения, чтобы как-то мы двигались, куда-то начались, чтобы победили эту коррупцию, в конце концов. Движение какое-то начать, а не стоять, топтаться на месте. Надеюсь, что изменится. По крайней мере, мы сегодня уже сходили и отдали свой голос. Дороги, детские садики, больницы. Хочется, чтобы деньги, которые туда идут из бюджета, чтобы их просто не воровали, чтобы они направлялись Туда, куда они должны направляться, эти средства. Ну, я очень надеюсь, что наш новопришедший губернатор и команда, которую он подбирает рядом с собой, сможет это сделать. В Грузии он смог это сделать. Я очень надеюсь, что он сделает это и у нас. Я считаю, что ничего особо не поменяется, потому что ну, должен человек прийти к власти, да, и для этого надо время. А что касается вот, моего личное мнение, выборы проводятся там, слишком мало времени дают вот, кандидатам для того, чтобы поменять что-то в этом городе, а также в нашей стране в лучшую сторону, чтобы что что-то поменять надо ну, лет 5-10 минимум. Если выбрать кого-то, кто был раньше, то ничего не изменит. Хотелось бы, чтобы было трешка подошедшая больше магазинов с сладостями. Я хотел бы, чтобы было в управлении города побольше молодежи. Почему? Молодежь очень грамотная, современная. А Моего возраста. Это люди прошлого. Как ты думаешь, после выборов что-то изменится в Одессе? Ничего не изменится. Меньше маршруток, больше какого-то адекватнейшего громадского транспорта. Ну, вот, это было бы действительно круто. Я, если честно, не верю в то, что что-то изменится. Поэтому... Надеемся, что изменится. А что нужно сделать для того, чтобы изменилось что-то в стране? Как минимум, сегодня все должны прийти на выборы. Налоговую реформу провести. Почему? Для того, чтобы инвестиционный климат страны стал лучше, люди имели возможность не надеяться на кого-то, а зарабатывать деньги сами. Конечно, изменится. И все должны сегодня прийти, поддержать выборы, проголосовать за кандидата, которого они... А изменится в лучшую или в худшую сторону? Конечно, в лучше. Нужно надеяться на хорошее. Обязательно изменится. К лучшему? К, к лучшему. Почему вы так считаете? А потому что по-другому считать нельзя. Ну как можно жить, если думаешь, что все будет плохо?